Добрый день, дорогие друзья! Сегодня поговорим об очень актуальной теме – храп. Как этого избежать? От чего он происходит? Но происходит прежде всего вследствие слабости глоточных мышц и мышц небной занавески. Для того, чтобы его не было, нужно простимулировать этот тонус и простимулировать синтез эндогенного коллагена и хорошо принимать также коллаген извне. Упражнение в йоге называется симхасана. Это поза льва. Но я рекомендую делать ее несколько иначе. Итак, сначала теоретически. Смотрите, на вдохе языком прокатываем максимально далеко по верхнему небу, у кого получится даже за небную занавеску. Задержали дыхание и там несколько раз языком вправо-влево делаем такой массажик. Затем максимально глубокий выдох, тянемся языком как можно ниже, стараемся достать до своего подбородка и в конечной фазе делаем несколько коротких вдохов-выдохов со звуком ха-ха-ха-ха-ха. При этом, когда язык поднимаем вверх, смотрим глазами вот сюда, в надбровье, глаза просто выпучиваются. Итак, начали. Вдох. Выдох. Поза не очень красивая, честно скажу, но очень-очень продуктивная и эффективная. Делайте ее регулярно, от 3 до 10 раз каждый день, можете даже и пару раз в день. И храп просто уйдет незаметно. Делайте так и будьте здоровы.